Всем привет, дорогие друзья, подписчики канала, а также зрители ютуба. Итак, в этом видео мы начнем ремонтировать домик лепесткового клапана Сава или же Восход 3М01. В данном случае у меня Восход 3М01. Покупал я Восход 3М01 вместе с этим лепестковым клапаном, и при разборке я увидел, что поверхность прилегания лепестков на самом клапане, вот она с этой стороны и с этой стороны, она сносилась, и там очень большой износ, и из-за этого лепестки не прилегают. Сейчас фокус наведу, то видите, какой здесь износ, вот большой, и получается, что лепестки не прилегают, и бензовоздушная смесь возвращается обратно через клапан в карбюратор, и из-за этого он плохо заводится и так далее, может даже вообще не заводиться. Это также там влияет на тягу и так далее, то есть много нюансов есть. Поэтому сейчас в этом видео мы будем заниматься ремонтом. Нам понадобится сам домик без лепестков, понадобится кусок стекла толстого и также нулевка. При помощи стекла и нулевки притереть вот эту вот поверхность. Нулевку ложим на стекло, выравниваем, и вот такими вот движениями начинаем притирку. Держать одной рукой камеру, второй делать притирку, а получается нужна еще и третья рука, чтобы держать нулевку. Поэтому я просто наглядно вам покажу, как все это делается. Стекло, наждачка и сам домик прилаживаем. И вот такими вот движениями легенько протираем. Не надо поворачивать клапан так или так. Нужно, чтобы он по всей плоскости прилег ровно к стеклу и наждачной бумаге. И начинаем протирать. Ну вот такими вот движениями нужно притирать. Одну сторону я почти притер, еще немножко осталось. Вот, друзья, такая полезная доработка. Эта доработка хороша тем, что не нужно будет покупать новый домик. Сейчас лепестки ставлю и буду ставить на мотоцикл и заводить.